Герметизм говорит, что внешний мир и внутреннее состояние не разделены так жестко, как нам кажется. И один из его главных законов звучит так: как внутри, так и снаружи. Обычно эту фразу превращают в банальную эзотерику, в разговоры о позитивном мышлении и магическом притяжении. Но в исходном смысле речь не об этом. Речь о том, что человек никогда не сталкивается с миром напрямую, как с чем-то нейтральным. Он всегда входит в него уже из определенного состояния, из определенного качества восприятия, из определенной внутренней формы, и это начинает влиять не только на то, как он интерпретирует происходящее, но и на то, какие решения принимает, что замечает, что усиливает и во что в итоге попадает. Герметизм приписывают фигуре Гермеса Трисмегиста, полумифическому источнику древней традиции, в которой мир понимался не как хаос, а как живая, устроенная система соответствий. Для герметистов человек не был существом, просто брошенным в случайную реальность, он был частью единого порядка, где уровни бытия отражают друг друга. То, что происходит в уме, связано с тем, как проживается жизнь. То, что происходит внизу, несет отпечаток того, что находится выше. И наоборот. Отсюда и рождается сама идея соответствия. Не в примитивном смысле «подумал хорошо, получил хорошо», а в гораздо более глубоком. Внутреннее качество человека постоянно участвует в сборке той реальности, в которой он живет. И вот здесь как раз и начинается самое важное, потому что современный человек почти всегда понимает жизнь наоборот. Ему кажется, что сначала надо изменить обстоятельства, добиться нужного результата, навести порядок снаружи, и уже потом внутри станет спокойно. Но герметическая традиция ставит это под сомнение. Она говорит, если сам способ восприятия остается прежним, то и внешний рисунок жизни будет снова и снова собираться по похожему принципу. Могут меняться люди, работа, места, решения. Но если внутренний строй остается тем же, человек будет воспроизводить одну и ту же реальность под разными декорациями. В герметизме речь идет не только о человеке. Речь идет о самом устройстве реальности. Герметисты исходили из того, что мир не является случайным набором событий. Это не хаос, который время от времени складывается в понятные формы. Это порядок. Причем порядок, который проявляется на всех уровнях. Не отдельно в человеке и отдельно снаружи, а как единая система, в которой одно отражает другое. И когда они говорили как наверху, так и внизу, речь шла не о каких-то абстрактных уровнях или мистических мирах. Речь шла о повторяемости принципов, о том, что один и тот же закон проявляется в разных масштабах, в большом и в малом, в структуре мира и в поведении человека, в том, как складываются процессы, и в том, как разворачивается конкретная ситуация. Это наблюдение. Если смотреть не на отдельные события, а на процесс, то происходящее не возникает с нуля. Оно продолжает уже существующее движение. Есть определенный ход, определенная структура, определенная логика разворачивания, и человек не находится вне этого. Он не наблюдает жизнь со стороны и не вмешивается в нее время от времени. Он уже включен в этот процесс. И именно поэтому в герметизме не было идеи случайности в привычном для нас смысле. То, что выглядит как совпадение, на самом деле просто не распознано как закономерность. То, что воспринимается как хаос, часто является сложной, но устойчивой структурой, которую человек не видит целиком. Отсюда и сам закон соответствия. Не в упрощенном виде внутреннее влияет на внешнее, а в более точном. Внутреннее и внешнее — это части одного процесса. Они не существуют отдельно, а постоянно отражают друг друга. То, что происходит внутри, не оторвано от того, как складывается внешний опыт. И наоборот, внешний рисунок жизни не является чем-то независимым от внутреннего состояния человека.
И в этом месте меняется сама точка взгляда. Потому что тогда речь идет не о том, чтобы повлиять на реальность или что-то изменить снаружи. Речь идет о том, что человек уже находится внутри системы, в которой все связано. И каждое его состояние, каждое решение, каждое действие становится частью этого общего движения. И именно это в герметизме рассматривается как базовый принцип. Не как идея, в которую нужно поверить, потому что верить — это одно, а наблюдать — совсем другое. А как описание того, как в принципе устроено происходящее. Здесь как раз начинается то место, где этот закон почти всегда искажается. Причем потому, что человек автоматически переводит это в привычную для себя модель. Он продолжает смотреть на жизнь как на набор внешних обстоятельств, на ситуации, которые нужно решить, на события, которые нужно контролировать, на результаты, которых нужно добиться. И даже когда он сталкивается с идеей, что внутреннее и внешнее связаны, он воспринимает это как инструмент, как способ повлиять на реальность. Начинается попытка работать с собой, настраивать состояние, держать фокус, контролировать мысли, создавать правильное внутреннее. Но в этом месте ничего принципиально не меняется, потому что сохраняется сама логика. Есть внешний мир и есть я, который пытается на него повлиять. Просто раньше человек делал это через действие, а теперь пытается делать через внутреннюю настройку. И в итоге получается то же самое усилие, только более тонкое. Но герметизм не об этом. Он вообще не про контроль и не про то, чтобы научиться создавать нужную реальность. Он указывает на более неудобную вещь. Связь уже есть. Она не возникает, когда ты что-то правильно сделал, и не появляется, когда ты достиг уровня. Она изначально присутствует, и человек не может выйти из этой связи, он уже находится внутри нее. Но он ее не видит, и поэтому пытается работать со следствием. Он пытается изменить ситуацию, не замечая, как она складывается. Изменить поведение, не видя, из чего оно возникает. Принять решение, не замечая, в каком состоянии он его принимает. И здесь появляется ключевой момент. Любое действие, которое человек делает, уже происходит внутри определенного состояния. Он не сначала действует, а потом включается состояние. Наоборот. Сначала есть фон, напряжение или спокойствие, сжатие или ясность, тревога или устойчивость. И уже из этого фона возникает выбор, реакция, решение. Но так как этот фон не замечается, человеку кажется, что он действует объективно, что он просто реагирует на ситуацию и принимает разумное решение. Хотя на самом деле он уже находится внутри определенной формы восприятия, и именно эта форма начинает воспроизводиться. Здесь дело не в судьбе и не в каком-то предопределении. Сама структура остается прежней, а значит, тем же остается и принцип, по которому складывается опыт. И тогда человек снова и снова попадает в похожие состояния через разные события, через разных людей, через разные решения, но ощущение остается тем же. И здесь важно не уйти в упрощение. Это не про то, что все внутри, и не про то, что внешний мир не имеет значения. Речь о другом. Внутреннее и внешнее не существуют отдельно, и попытка работать только с одной частью всегда дает ограниченный результат. Именно поэтому герметизм не предлагает человеку исправить себя и не дает ему техники, с помощью которых он сможет управлять жизнью. Он показывает, что управление в привычном смысле здесь вообще не работает, потому что человек уже находится внутри процесса, который он пытается изменить. И пока он смотрит на это как на что-то внешнее, он неизбежно будет действовать из той же самой точки и воспроизводить тот же самый принцип. Это и есть основное искажение в том, что он изначально воспринимает происходящее как набор отдельных вещей, вместо того, чтобы увидеть сам процесс, в котором он уже находится. Почему все это так сложно увидеть на практике? Потому что человек воспринимает себя как того, кто принимает решения, но в реальности большая часть того, что он делает,
происходит до того, как он это осознает. Это связано с вполне конкретной работой нервной системы. Она постоянно сканирует пространство, оценивает угрозы, уровень безопасности, предсказуемость ситуации и на основе этого формирует общее состояние. И уже из этого состояния запускаются реакции, мысли и действия. Человек может думать, что он решил, выбрал или понял. Но если смотреть в суть, то решение уже было подготовлено заранее. Сначала возникает напряжение или расслабление, сжатие или открытость, ускорение или замедление. Это происходит на уровне тела и нервной системы, а не на уровне размышлений. И только потом появляется мысль, которая объясняет, почему было принято именно такое решение. И в этот момент создается иллюзия, что именно мысль управляет процессом. Но герметизм как раз указывает на более ранний слой, на то, что определяет сам фон, из которого все возникает. И здесь становится важной не только нервная система, но и психика в более глубоком смысле. Не как набор мыслей или эмоций, а как общее состояние системы, в которой человек находится. Если он перегружен, постоянно в напряжении, если нет ресурса, нет опоры, нет восстановления, то это не остается только внутри. Это напрямую влияет на то, как он воспринимает происходящее, какие решения принимает, во что ввязывается и какие сценарии запускает. И тогда понятно, что речь идет не просто о восприятии в узком смысле. Речь идет о целостной системе, где тело, нервная система и психика работают вместе и формируют тот самый фон, из которого собирается опыт. И если этот фон нестабилен, перегружен или искажен, человек не может просто начать видеть по-другому. Он будет продолжать воспроизводить те же реакции, те же решения и те же состояния, даже если понимает, что происходит. А ум просто после фиксирует факт реальности. И в этом месте закон соответствия становится еще более конкретным, потому что это уже не абстрактная идея про внутреннее и внешнее. Это прямое указание на то, что состояние системы определяет то, как будет складываться опыт. Это не про то, что человек хочет или не хочет, а про то, что реальность иначе просто не работает. И пока этот уровень не учитывается, любые попытки что-то изменить остаются поверхностными. И именно поэтому герметизм не ограничивается словами про мысли или настрой. Он указывает глубже, на тот уровень, где формируется сама основа происходящего. Речь изначально шла не о том, как управлять реальностью, и не о том, как сделать жизнь более удобной или предсказуемой. Речь шла о том, чтобы увидеть, как она уже устроена, заметить сам процесс, который происходит постоянно. И в этот момент меняется не реальность как таковая, меняется способ участия в ней. И, возможно, это единственное, о чем вообще имеет смысл говорить. Потому что все остальное — это уже продолжение того же самого процесса, только в другой форме. Ты не выходишь из системы, ты просто начинаешь ее видеть. Мы привыкли жить внутри мыслей, планировать, анализировать, оценивать, сравнивать, и в какой-то момент начинаем считать, что это и есть мы. Но мысль не источник, она лишь отражение. Книга «Путь сознания. Выход за мысль» не о том, как думать правильнее, и не о том, как улучшить себя. Она о том, как выйти за пределы привычного мышления и впервые по-настоящему соприкоснуться с тем, что осознает. Эта книга родилась не из теории и не из пересказа чужих учений. Она выросла из прямого опыта наблюдения, тишины, внимания и постепенного распознавания того, что остается, когда мысль отпускается. Здесь нет мотивации, нет обещаний быстрых изменений и нет попытки убедить. Есть путь. Спокойный, честный. Иногда непростой, потому что он ведет не к образам, а к реальности. «Путь сознания» — это книга не для ума, а для распознавания. Она не требует веры, не требует согласия и не требует отказа от привычной жизни. Наоборот,
Она возвращает к жизни, которая проживается прямо сейчас, а не в мыслях о прошлом или будущем. По мере чтения может происходить странное. Мысли начинают замедляться, внимание становится шире, появляется ощущение тишины не как пустоты, а как живого присутствия. Не потому что книга что-то делает, а потому что она указывает туда, где ты всегда был. В этой книге нет линейного сюжета. Каждая глава — это отдельная настройка восприятия. Ты можешь читать ее по порядку или открывать с любого места, возвращаться, останавливаться, читать медленно. Это не текст, который нужно понять. Это текст, с которым важно быть. Выход за мысль — это не отказ от мышления. Это возвращение на уровень глубже, где мысль перестает управлять, а становится инструментом. Где появляется ясность без напряжения. Свобода без борьбы. И радость не как эмоция, а как естественное состояние присутствия. Если эта книга откликнулась тебе, значит, ты уже на пути. Осталось лишь перестать искать ответы вовне и позволить вниманию вернуться туда, где все начинается.